Вы когда-нибудь задумывались, почему, просыпаясь по утрам или в течение дня, вы снова и снова чувствуете этот надоедливый ком в горле? Почему приходится постоянно откашливать слизь? И кажется, что это никогда не закончится, это не просто возраст, как многие думают. На самом деле, этот ежедневный кашель со слизью не является нормой. И он может быть признаком того, что ваш организм пытается вам что-то сказать. Многие люди старше 60 лет принимают это как должное, думая, что так и должно быть. Но что, если я скажу вам, что есть естественные, простые способы избавиться от этого раз и навсегда, без лекарств и химикатов? Что, если это не приговор, а просто сигнал, на который можно легко отреагировать? В этом видео мы раскроем 5 простых, но мощных естественных привычек и продуктов, которые помогут вам очистить дыхательные пути, забыть о постоянном кашле и снова дышать полной грудью. Чувствуя себя легко и свободно, мы углубимся в то, почему это происходит и как вы можете изменить ситуацию к лучшему, используя только то, что дала нам природа. Смотрите до самого конца, и вы узнаете нечто удивительное, что может полностью изменить ваше представление о здоровье легких. Давайте начнем с первого, самого фундаментального шага, который многие из нас недооценивают или просто забывают в повседневной суете. Речь идет о правильном и достаточном увлажнении организма. Вы, возможно, слышали это много раз. Но позвольте мне объяснить, почему это так критично, особенно для нас, кому за 60, и почему это напрямую связано с вашей слизью, когда ваш организм обезвожен. Слизь, которую он производит, становится густой и вязкой. Представьте себе густую, тягучую массу, которую очень трудно сдвинуть с места. Вот то же самое происходит и в ваших дыхательных путях. Густая слизь оседает, закупоривает бронхи и легкие, и вашему организму приходится прилагать огромные усилия, чтобы ее вывести, отсюда и постоянный кашель. Он пытается вытолкнуть эту неподатливую субстанцию, но когда вы пьете достаточно воды, особенно теплой, слизь становится более жидкой и легко отходит. Это как смазка для ваших дыхательных путей. Сколько же пить? Не нужно заставлять себя пить литрами ледяную воду. Это может быть некомфортно для желудка. Важно пить теплую, даже горячую воду, небольшими глотками в течение всего дня. Представьте, что вы медленно, но верно промываете свои легкие изнутри. Начните утро со стакана теплой воды. Может быть, с долькой лимона. Это запустит обмен веществ и подготовит ваш организм к новому дню. Продолжайте пить каждые час-полтора, даже если не чувствуете жажды. Отличной альтернативой или дополнением к воде являются травяные чаи в нашей культуре. Слава богу, есть столько замечательных трав, которые не только увлажняют, но и обладают целебными свойствами. Например, отвар ромашки, он не только успокаивает, но и снимает воспаление в горле. Чай из липового цвета прекрасно справляется с воспалением и помогает разжижать слизь. Чабрец или тимьян – это вообще природный муколитик. Он способствует отхождению мокроты и обладает антибактериальным действием. А имбирный чай с медом – это классика, которая согревает, стимулирует иммунитет и помогает выводить токсины. Заваривайте эти травы и пейте их теплыми, наслаждаясь каждым глотком. Это не только полезно, но и очень приятно. Помните, что напитки с кофеином, такие как крепкий чай или кофе, наоборот, могут способствовать обезвоживанию. Поэтому их употребление лучше ограничить, особенно если вы боретесь с проблемой слизи. А теперь перейдем ко второму критически важному аспекту – питанию. Вы будете удивлены, насколько сильно то, что мы едим, влияет на количество и консистенцию слизи в нашем организме. Многие продукты, которые мы употребляем каждый день, могут провоцировать избыточное образование слизи и воспаление. Даже если мы об этом не подозреваем, первые в списке – это молочные продукты. Да, я знаю, для многих из нас – молоко, кефир, творог – это привычная часть рациона, и они считаются полезными. Однако для некоторых людей
особенно с возрастом. Молочные продукты могут быть мощным стимулятором выработки слизи. Белок-казеин, содержащийся в молоке, может быть трудно перевариваемым и вызывать воспалительную реакцию, что приводит к утолщению слизи и ее накоплению. Попробуйте на 2-3 недели полностью исключить молочные продукты из своего рациона: молоко, сыр, йогурт, творог. Замените их растительными альтернативами: овсяное, миндальное или рисовое молоко. Вы можете быть поражены, насколько легче станет дышать и как уменьшится потребность откашливаться. Это не означает, что молочные продукты плохи для всех. Но если у вас постоянный кашель со слизью, это определенно стоит попробовать. Еще одни виновники – это сахар и рафинированные продукты. Сладости. Выпечка, белый хлеб, сладкие газированные напитки – все это вызывает всплески сахара в крови, что приводит к воспалению в организме. А воспаление – это прямой путь к избыточному производству слизи. Чем больше воспаления, тем больше слизи. Постарайтесь максимально сократить потребление сахара и продуктов из белой муки. Вместо этого выбирайте цельнозерновые крупы, свежие фрукты и овощи. Например, вместо пирожного съешьте яблоко или горсть ягод. Пересмотрите свои привычки в питании, и вы заметите, как ваше тело начнет благодарить вас. Сбалансированное питание, богатое витаминами и минералами, укрепляет иммунитет и помогает организму бороться с воспалением. Помните, что каждый организм индивидуален, и то, что работает для одного, может не сработать для другого, но эти 2 шага – достаточное увлажнение и пересмотр рациона, особенно в отношении молочных продуктов и сахара. Это мощный старт на пути к чистому дыханию. А теперь, когда мы разобрались с этими важными привычками, давайте перейдем к следующим шагам, которые помогут вам окончательно забыть о проблеме слизи. Теперь, когда мы обсудили важность гидратации и устранения некоторых продуктов-провокаторов из рациона, давайте углубимся в другие, не менее эффективные способы, которые помогут вам очистить легкие и горло. Следующий шаг касается включения в ваш рацион продуктов, обладающих естественными отхаркивающими и противовоспалительными свойствами. Природа дала нам множество удивительных инструментов для поддержания здоровья, и многие из них доступны прямо у нас на кухне. Начнем с имбиря. Это настоящий супергерой в борьбе со слизью. Имбирь обладает мощными противовоспалительными и отхаркивающими свойствами. Он помогает разжижать слизь и облегчает ее выведение из дыхательных путей. Вы можете добавлять свежий имбирь в свой чай, просто нарезав тонкие ломтики и залив горячей водой, или тереть его в супы и тушеные блюда. Стакан теплого имбирного чая с ложечкой меда и ломтиком лимона утром и вечером может творить чудеса для ваших легких. Мед, кстати, также является прекрасным средством, он смягчает горло, обладает антибактериальными свойствами и помогает уменьшить раздражение, вызывающее кашель. Выбирайте натуральный, непастеризованный мед, если есть такая возможность. Еще один мощный союзник – куркума. Это яркая специя, известная своими противовоспалительными свойствами, может помочь уменьшить отек и раздражение в дыхательных путях, тем самым снижая выработку слизи. Добавляйте куркуму в свои блюда, например, в супы, рагу, или делайте золотое молоко, смешивая куркуму с теплым растительным молоком, например. Овсяным или миндальным и щепоткой черного перца перец усиливает усвоение куркумина. Это не только вкусно, но и невероятно полезно. Лук и чеснок – наши родные и привычные продукты. Также являются отличными природными антибиотиками и отхаркивающими средствами. Их острые компоненты помогают разжижать слизь и бороться с инфекциями, которые могут быть причиной ее избыточного образования. Старайтесь включать их в свой рацион ежедневно, добавляя в салаты, супы и основные блюда. Не бойтесь их запаха, польза для вашего здоровья намного перевесит временный дискомфорт. Теперь давайте поговорим об окружающей среде, в которой мы живем, качество воздуха, которым мы дышим.
имеет огромное значение для здоровья наших дыхательных путей. Сухой воздух, пыль, аллергены, химические испарения – все это может раздражать слизистые оболочки и провоцировать избыточное образование слизи. Если у вас дома слишком сухой воздух, особенно в отопительный сезон, это может быть серьезной причиной вашего постоянного кашля. Сухой воздух высушивает слизистые оболочки, делая слизь густой и трудноотделяемой. Решение простое – используйте увлажнитель воздуха. Он поможет поддерживать оптимальный уровень влажности в помещении, что значительно облегчит дыхание и поможет слизи оставаться более жидкой. Регулярно проветривайте комнаты, даже зимой. Свежий воздух – это целительный бальзам для ваших легких. Убедитесь, что ваш дом чист от пыли, особенно в спальне. Пыль – это рассадник пылевых клещей и других аллергенов, которые могут вызывать раздражение и, как следствие, кашель и слизь. Регулярная влажная уборка, стирка постельного белья при высокой температуре. Чистка ковров и мягкой мебели могут существенно улучшить ситуацию. И, конечно, абсолютно необходимо избегать пассивного курения, если в вашем окружении кто-то курит. Попросите их делать это на улице. Табачный дым – это один из самых агрессивных раздражителей для легких. Он разрушает слизистые оболочки и вызывает хроническое воспаление, что неизбежно приводит к постоянному кашлю и обильной слизи. Если вы сами курите, задумайтесь о том, чтобы бросить. Это будет, пожалуй, самый значимый шаг, который вы можете сделать для здоровья своих легких. И, наконец, не стоит забывать о важности движения и простых дыхательных упражнений. Когда мы мало двигаемся, слизь в легких застаивается. Физическая активность, даже самая минимальная, способствует улучшению кровообращения и помогает легким очищаться. Ежедневные прогулки на свежем воздухе, легкая зарядка, подъемы и спуски по лестнице – все это стимулирует работу дыхательной системы. Вам не нужно бегать марафоны. Достаточно всего 15-30 минут умеренной активности каждый день. А простые дыхательные упражнения, такие как глубокое диафрагмальное дыхание, могут творить чудеса. Сядьте или лягте удобно. Положите одну руку на живот. Медленно вдыхайте через нос, чувствуя, как живот поднимается, затем медленно выдыхайте через рот, ощущая, как живот опускается. Это простое упражнение помогает использовать весь объем легких, укрепляет дыхательные мышцы и эффективно выводит слизь. Повторяйте его по 5-10 минут несколько раз в день. Помните, что ваше тело – это сложная система, и забота о нем должна быть комплексной. Следующий шаг, который мы обсудим, подведет итог всему сказанному и даст вам четкое понимание того, как интегрировать эти изменения в свою жизнь. Итак, мы с вами прошли большой путь, разбирая, почему постоянный кашель со слизью после 60 – это не норма, и как можно избавиться от него естественным путем. Давайте вспомним, какие же ключи к чистому дыханию мы нашли. Первое и одно из самых важных – это увлажнение. Помните? Как мы говорили о том, что теплая вода и травяные чаи, такие как ромашка, липа, чабрец или имбирь, делают слизь более жидкой и помогают ей легче выводиться из организма. Это как внутренняя ванна для ваших легких. Утром стакан теплой воды с лимоном, а в течение дня травяные настаи. Это не только полезно, но и невероятно приятно. Согласитесь. Затем мы перешли к питанию. И это был, пожалуй, один из самых неожиданных моментов для многих. Мы выяснили, что молочные продукты и избыток сахара с рафинированными углеводами могут быть настоящими провокаторами воспаления и избыточного образования слизи. Попробуйте на время отказаться от молока и сахара, и вы увидите, как ваше тело отреагирует. Замените их на растительные альтернативы и цельные продукты. Это не просто диета. Это осознанный выбор в пользу чистоты вашего организма изнутри. Мы также обсудили силу природных отхаркивающих и противовоспалительных средств, которые можно найти прямо на вашей кухне. Имбирь, куркума, чеснок и лук – эти простые,
Но мощные ингредиенты способны творить чудеса. Добавляйте их в свои блюда. Пейте имбирный чай с медом. Эти продукты не только придают вкус еде, но и активно работают на ваше здоровье, помогая уменьшить воспаление и вывести застоявшуюся слизь. И, конечно, нельзя забывать об окружающей среде. Чистый, достаточно увлажненный воздух в вашем доме, регулярное проветривание, борьба с пылью и категорический отказ от табачного дыма – все это создает благоприятные условия для здоровья ваших легких. Увлажнитель воздуха. Кажется, мелочь, но он может стать настоящим спасением в сухой сезон. А свежий воздух на улице – это вообще лучшее лекарство, которое не стоит ни копейки. Наконец, мы говорили о движении и дыхательных практиках. Ваши легкие нуждаются в активности ежедневные прогулки, легкая зарядка, а главное – глубокие диафрагмальные дыхательные упражнения. Эти простые действия помогают слизи не застаиваться, улучшают кровообращение в легких и укрепляют всю дыхательную систему. Вдох животом, выдох животом – это так просто. Но так эффективно. Помните, что каждый шаг, который вы делаете в сторону этих естественных привычек, это огромный вклад в ваше здоровье и благополучие. Вы заслуживаете того, чтобы дышать легко и свободно, без постоянного кашля и неприятных ощущений. Это не волшебная таблетка. Это путь, требующий терпения и последовательности. Но результаты от того стоят. Представьте себе утро, когда вы просыпаетесь, и горло чистое, дыхание свободное, и вам не нужно откашливаться. Разве это не прекрасно? Не откладывайте эти изменения на потом. Начните сегодня, даже с одного небольшого шага. Возможно, это будет стакан теплой воды утром или отказ от одного молочного продукта. Слушайте свое тело. Оно всегда подскажет вам, что для него лучше. Я очень надеюсь, что это видео было для вас полезным. Расскажите в комментариях, какие из этих советов вы уже применяли или планируете попробовать возможно. У вас есть свои проверенные народные рецепты, которыми вы готовы поделиться. Вашим опытом могут воспользоваться и другие зрители. Если вам понравилось это видео и вы нашли его полезным, пожалуйста, поставьте ему лайк, это помогает нам понять, какой контент вам наиболее интересен. И, конечно же, не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые видео о том, как оставаться здоровым, активным и счастливым в любом возрасте. Вместе мы можем научиться жить полной жизнью и наслаждаться каждым днем. Живите своей лучшей жизнью в любом возрасте,